السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما ولا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا وأقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. अल्लाह ताला ने जिस तरह Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит, такого уровня справедливости, относительно которого Всевышний Аллах дал наставление мусульманам в Священном Коране, и о том, как его установить, невозможно найти ни в какой иной религиозной книге. Но, к сожалению, в настоящее время на каждом уровне общества и даже среди мусульман есть очень большое количество людей, включая лидеров и в том числе богословов, которые не выполняют требований справедливости. И также среди обычных людей и простых мусульман
невозможно найти того уровня справедливости, который установил Всевышний Аллах и который ожидается от настоящего верующего. Например, в семейных ссорах иногда со стороны мужей, а иногда со стороны жен подаются иски в суд, которые основываются на ложных событиях, и чтобы получить то, на что они не имеют права, они приводят ложные свидетельства, или для того, чтобы лишить других того, на что они имеют право, они лгут. Одним словом, есть большое количество людей, которые для того, чтобы получить то, на что они имеют право, они говорят неправду или обманывают суд. А иногда в некоторых местах те, кто должны устанавливать справедливость, ради своих личных интересов принимают несправедливые решения. То есть кажется, что вся система стала порочной. И по причине такой несправедливости в обществе продолжают распространяться пороки. Кроме того, лидеры нации не выполняют требования справедливости и на общенациональном уровне. Они не выполняют требований справедливости в отношении своего народа и не выполняют требований справедливости на уровне международных отношений. Например, богословы сделали религию способом получения своей личной выгоды, в то время как мусульмане претендуют на то, что они являются наилучшей из общин. И только ислам является решением всех проблем всего мира. Да, мусульмане являлись бы наилучшей из общин, если бы они следовали повелениям Всевышнего Аллаха и учениям Священного Корана. Да, конечно, только ислам предлагает решение всех проблем этого мира. Но это возможно только при условии, что истина и справедливость будут установлены согласно учению Священного Корана. Аяты, которые я прочитал в начале проповеди, взяты из 3 разных сур Ан-Ниса, Аль-Майда и Аль-Араф. Перевод первого аята, который взят из суры Ан-Ниса, следующий. «О вы те, которые уверовали, будьте стойки в справедливости, будучи свидетелями ради Аллаха, хотя бы и против самих себя, или родителей, и близких, будь то богатый или бедный. Аллах наиболее близкий к ним обоим. Не следуйте же страстям своим, чтобы не поступить несправедливо. А если вы исказите истину или уклонитесь от нее, то воистину Аллах о том, что вы делаете, сведущий». Таким образом, это является повелением установления такого уровня справедливости, который мы должны устанавливать в семейных делах и делах общества, всегда и при любых обстоятельствах. Всевышний Аллах дал повеление верующим, что их свидетельства всегда должны быть ради Аллаха и соответствующими повелениям Всевышнего Аллаха. Это возможно только тогда, когда вера верующего во Всевышнего Аллаха совершенна, прочна и находится на высочайшем уровне. Его справедливость должна находиться на том уровне, что какими бы ни были обстоятельства, и что бы ни случилось со мной,
я должен твердо придерживаться справедливости. И то, что он твердо придерживается справедливости, станет очевидным тогда, когда в случае необходимости он готов свидетельствовать даже против себя, своей жены и детей, против своих родителей и других близких родственников. Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрек: следованием своим страстям отдаляет от справедливости. Хазур поясняет: то есть, если вы начнете следовать своим страстям, то вы отдалитесь от беспристрастности и справедливости. В настоящее время в обществе появилось очень много проблем из-за того, что у нас отсутствует тот уровень справедливости и беспристрастности, которого требует от нас Всевышний Аллах. Представлять свои дела искаженным образом уже стало обычаем. Бывает очень жаль, когда даже некоторые из нас, попав под влияние мирского и своего окружения, несмотря на то, что они принесли обет верности Хазрату, обетованному Мессии мир ему, совершают такого рода вещи. И они приводят такие свидетельства, которые бывают очень далеки от истины, в то время как Всевышний Аллах изрекает: даже если вы понесете какой-то ущерб или ваши родители, то даже в этом случае не говорите о чем-то искаженным образом, чтобы скрыть истину, и не создавайте такое впечатление, чтобы истина была скрыта. И не старайтесь не давать правдивых свидетельств. Например, в суде общины рассматривается много таких дел между мужем и женой, в которых они говорят далекие от истины вещи. Или в делах, связанных с займами, мы тоже видим, что стороны скрывают истину. Некоторые, даже обладающие религиозными знаниями люди, и кажется, что они активно служат общине, совершают такие поступки, которые вызывают беспокойство. Неужели и эти люди тоже могут совершать такого рода вещи, хотя они кажутся большими богословами и обладают религиозными знаниями и оставляют положительный след в сердцах людей? В то время как Всевышний Аллах говорит, чтобы мы не скрывали истину, даже если нам придется свидетельствовать против себя, или против своих родителей, или против своих близких родственников. При любых обстоятельствах не скрывайте истину. Такие люди для выполнения своего дружеского долга или обретения какой-то личной выгоды скрывают истину и говорят искаженно. Или они отстраняются от принесения истинного свидетельства, и они бывают очень хорошо подготовлены к тому, чтобы защитить свои действия аргументами. Они тщательно продумывают, как им защитить себя, если раскроется истина, и какие аргументы им следует использовать. Но всегда следует помнить, что Всевышний Аллах изрек: а если вы исказите истину или уклонитесь от нее, то воистину Аллах о том, что вы делаете, сведущий. Невозможно обмануть Всевышнего Аллаха. Да, вы можете обрести какие-то мирские выгоды в этом мире, и даже если вы не были схвачены Всевышним Аллахом в этом мире, то вы обязательно будете схвачены им в ином мире. Потому что Всевышний Аллах тот Бог, который очень хорошо знает обо всех наших делах, и Он откроет перед нами книгу наших дел, в которой будут записаны все эти вещи. Тот имам, в которого мы уверовали, установил такие примеры, увидев которые даже не мусульмане и не ахмади были очень сильно удивлены и потрясены. Так, в повествовании о жизни Хазрата обетованного Мессии мир ему говорится об одном событии, произошедшем еще до его притязания
во время его молодости. Когда думали, что он должен был дать свидетельские показания против арендаторов его земли, он дал справедливые свидетельские показания, выступив в пользу этих людей, и это причинило ущерб его отцу. Хотя до его выступления его адвокат сказал ему: «Если вы не дадите таких свидетельств, как я вам сказал, то вы понесете ущерб». Он ответил ему: «Что бы ни случилось, я скажу только то, что является правдой». И в результате судья вынес решение в пользу арендаторов. И те, кто не знали о принятом решении, видя, с какой радостью он возвращался, словно решение было принято в его пользу, подумали, что он возвращался, выиграв это дело. Вот таким является пример того истинного слуги и святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в которого мы уверовали. Так что мы должны анализировать каждое свое дело, связанное со свидетельством, и привести его в соответствие с этим высоким примером. В настоящее время в мире есть много примеров неискренних свидетельств. Например, в этих западных странах люди сообщают государству, что их доход меньше, чем они зарабатывают, чтобы им не пришлось платить налогов, или они хотят получить какие-то льготы от государства. Но по причине плохого экономического положения во всем мире, правительства даже в развитых странах стали глубже анализировать все эти вещи. И там, где они подозревают что-то, они сразу начинают проводить расследование. Так что мусульмане Ахмади не должны скрывать истину и всегда должны говорить правду ради защиты своей чести и доброго имени общины, и чтобы уберечь от позора себя и общину, и самое главное для того, чтобы обрести довольство Всевышнего Аллаха, они должны говорить правду, даже неся мирские убытки. Если их намерение будет добрым и ради Аллаха, они будут прочно придерживаться справедливости и устанавливать уровень своего свидетельства на правдивом слове, то Всевышний Аллах, который является их владыкой, дарующим удел, сам предоставит им то, что им необходимо. И Он сам вложит благословение в их риск, удел. Так что мы должны постоянно анализировать себя. Если мы не будем стараться устанавливать такого уровня справедливость, то не сохранится спокойствие и мира в наших домах, и не будет мира и спокойствия в тех местах, районах и обществе, в котором мы живем. Если члены общины не будут следовать этому учению, то в этих отношениях появится отчужденность. Поражает то, что некоторые люди доходят до такого предела лжи и несправедливости, что некоторые родители девушек жалуются о том, что после несостоявшейся помолвки с семьей молодого человека, когда они начинают договариваться с другой семьей, туда приходят родители этого молодого человека и начинают говорить неправду и обвинять девушку, чтобы опозорить ее и помешать помолвке. И также иногда поступают родители некоторых девушек. Некоторые юноши жаловались, что их позорили родители девушек, с которыми у них не состоялась помолвка. То есть, давая ложные свидетельства против них, они прилагают усилия, чтобы разорвать или разрывают эти узы. Это очень опасно, и это разрушает мир и спокойствие в обществе. И это является тем, что нарушает обет и отдаляет человека от повелений Всевышнего Аллаха. В то время как Всевышний Аллах оказал нам милость, даровав нам возможность уверовать в имама времени и устроил так, чтобы мы стали братьями между собой. Тогда как мы
ради каких-то своих личных выгод или интересов, или ради удовлетворения своего эгоизма, держа в своих сердцах злобу, стараемся отомстить друг другу. И в этой месте мы доходим до такого предела, как будто в наших сердцах исчезает страх пред Всевышним Богом. Даже если кто-то думает, что по отношению к нему была проявлена несправедливость, то после того, как это произошло, он должен отдалиться от того, кто подверг его несправедливости. Теперь он должен оставить это на усмотрение Всевышнего Аллаха, который хорошо знает каждую вещь. В этом и состоит счастье и повиновение Всевышнему Аллаху. Затем, после того, как они установили справедливость и беспристрастность в своем обществе на уровне своих личных дел, общественных дел и дел своего народа, они должны стараться установить высочайший уровень справедливости и беспристрастности по отношению к другим народам, относясь к ним справедливо. То есть, если вы не установили высокого уровня справедливости и беспристрастности по отношению к врагам, то будет считаться, что вы не следуете по пути богобоязненности. Так, 9 аят суры Аль-Майда провозглашает: «О вы те, которые уверовали, будьте стойкими пред Аллахом свидетелями по справедливости, и пусть не склоняет вас ненависть людей к тому, чтобы поступали вы несправедливо, будьте справедливы, это ближе к богобоязненности, и бойтесь Аллаха, воистину Аллах, сведущий о том, что вы делаете». В некоторых местах бывают разногласия, и из-за этого последователи других религий совершают какую-то несправедливость. Но по причине этого настоящему верующему не подобает, чтобы он в ответ проявлял такую же несправедливость в отношении последователей других религий и народов и не выполнял всех требований установления справедливости. В этой связи Хазрат первый халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, сказал на своем уроке Корана: последователи течения Ария Самадж уволили мусульман с работы. Но даже если они так делают, мусульманину не подобает мстить им. И в этом случае мы сможем следовать повелению Аллаха, данному им в этом аяте. Верующему не подобает не устанавливать справедливость. Обязанностью верующего является всегда устанавливать справедливость и поступать богобоязненно и оставлять свои дела на усмотрение Всевышнего Бога, который хорошо знает о каждой вещи. Это является обязанностью истинного верующего, чтобы он твердо придерживался повелений Всевышнего Аллаха и прочно стоял на них. И он не должен проявлять в этом ни малейшего безразличия. Для того, чтобы показать пример истинного мусульманина, для верующего является крайне необходимым, чтобы каждое его дело и поступок были ради Всевышнего Бога, ибо это является признаком истинного мусульманина и истинного верующего. Быть свидетелем ради поддержки справедливости означает следовать исламскому учению таким образом, чтобы ваши практические поступки и дела стали примером для последователей других религий и других обществ, народов и наций. В наши дни на Западе очень много говорится о несправедливости мусульман. Словно говоря этим, если эти люди поступают несправедливо со своими единоверцами, то как они могут поступать справедливо с последователями других религий?
Мусульмане своими поступками позорят ислам, потому что правители нарушают права народа, и народ выступает против своих лидеров и правительства. И в результате этого поселение за поселением становится добычей несправедливости и зла и бывают уничтожены. И они убивают и своих людей, и, приезжая в другие страны, там тоже совершают злые поступки, и свое оправдание говорят: мы делаем это потому, что они убивают наших людей. Они говорят: эти западные люди убивают наших людей, поэтому мы используем свое право на месть, в то время как мусульмане убивают мусульман, и для этого они получают помощь у немусульман. Недавно у этих желающих зла террористических группировок, которые время от времени совершают теракты в разных городах западных стран, появился новый план. Они говорят: теперь мы будем нападать на их детей и убивать их на глазах их родителей, потому что бомбардировщики западных стран бомбили и бомбят наших детей и уничтожают поселение за поселением. В то время как эти бомбардировки совершались по желанию мусульманских лидеров. Так что эта вражда между народами рождает враждебность детей, и эта вражда растет все больше и больше, и конца этому не видно. Поэтому Всевышний Аллах наставляет, что вражда с каким-либо народом не должна приводить к тому, чтобы вы проявляли несправедливость. Как бы то ни было, в любом положении вы должны выполнять требования справедливости. Если не выполняются требования справедливости, то зло и несправедливость растут все больше и больше. И немусульмане, которые настроены против нас из-за того, что практические примеры мусульман противоречат исламскому учению, должно было быть так, чтобы мусульмане, показав свои практические примеры, донесли до мира прекрасное исламское учение и проповедовали ислам. Но происходит прямо противоположное. В мусульманских странах не видно ничего, кроме зла и несправедливости. В исламе существует учение истинного свидетельства, и это можно показать, только рассказав о прекрасном учении ислама. О, насколько прекрасно повеление священного Корана, и пусть не склоняет вас ненависть людей к тому, чтобы поступали вы несправедливо. Такого учения нет ни в какой другой религиозной книге. Оно гласит, что нет никакого различия в установлении справедливости, то есть и мусульмане, и немусульмане имеют одинаковые права в проявлении по отношению к ним справедливости. Более того, даже по отношению к врагам надо относиться справедливо и выполнять все требования справедливости и обратить на это особое внимание. Каким прекрасным учением это является. Но очень жаль, что, несмотря на такое учение, дела и поступки мусульман позорят имя ислама в немусульманском мире. Все эти поступки совершают и обыкновенные мусульмане, и богословы, и мусульманские правители. И эти их поступки возлагают на нас обязанность, чтобы мы, посредством своих практических примеров, сообщили миру о том, что ислам дает учение об установлении справедливости и беспристрастности, и что благодаря этому во всем мире может быть установлено спокойствие и мир.
Теперь я приведу несколько примеров того, как святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, очень тонко и деликатно делал так, чтобы его сподвижники следовали этому учению. Например, однажды святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, отправил нескольких сподвижников для сбора информации. Это было такое время, когда существовала постоянная угроза нападения врагов на мусульман и причинения им ущерба. И когда сподвижники шли с целью сбора информации, в пределах священного места они увидели нескольких людей из числа врагов. И они подумали, что они нас увидели, и если мы теперь оставим их живыми, то они сообщат о нас мекканцам, и они нападут на нас и убьют. С такими мыслями сподвижники убили одного или двух неверующих. А когда эти сподвижники вернулись в Медину, следом за ними пришли неверующие и сказали: «Ваши люди убили двух наших людей, и они убили их в пределах священного места». Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, выслушав их, не сказал: «Вы сами творите зло и проявляете несправедливость. Почему теперь, когда вам отвечают тем же, вы поднимаете шум?» Более того, выслушав их, он сразу ответил им: «Да, по отношению к вам поступили неправильно, и это является несправедливостью». И поскольку неверующие находились в пределах священного места, и они не защищали себя так, как вы это делали в другом месте, то, согласно арабским законам, будет дано возмещение за кровь этих двоих убитых. И им была выплачена необходимая сумма. И святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, с упреком сказал этим сподвижникам: «Вы совершили плохое деяние». В истории ислама есть еще одно событие, когда сподвижники во время войны по ошибке убили одну женщину. Узнав об этом, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, настолько сильно разгневался, что на его лице были видны такие следы гнева, которых раньше никогда не видели. И хотя эти сподвижники сказали, что они убили эту женщину по ошибке, но святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, было очень больно из-за того, что не была соблюдена справедливость. Затем посмотрите, как он принимал решение, рассматривая одно дело между мусульманином и иудеем. В повествовании говорится о том, что один сподвижник взял взаймы у иудея 4 дирхема, и срок для возврата его долга уже истек. Этот иудей подошел к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и сказал: «Этот человек должен мне 4 дирхема, и он не возвращает мне их». Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, позвал этого сподвижника, которого звали Абдулла, и сказал ему: «Отдай этому иудею то, на что он имеет право». Хазрат Абдулла сказал: «Клянусь той сущностью, которая воздвигла вас с истиной, я не в состоянии вернуть этот долг. Да, я должен ему, но в настоящее время я не могу этого сделать». Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, еще раз сказал: «Верни этому человеку то, что ты взял у него в долг». Абдулла еще раз ответил то же самое и добавил: «Я ему уже сказал, что вы отправите на битву Хайбар и дадите нам какую-то часть из трофеев, и тогда я верну ему долг». Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, снова сказал: «Верни ему то, на что он имеет право». Когда благородный пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, говорил что-то 3 раза, то считалось, что это является окончательным решением.
И Хазрат Абдулла немедленно пошел на базар. На его теле была только намедренная повязка и повязка на голове. И он снял с головы этот кусок ткани и одел его на себя в качестве набедренной повязки. А свою набедренную повязку он продал за 4 дирхема и вернул свой долг. Вот таким был уровень установления справедливости святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Он не сказал иудею: если мусульманин просит у тебя отсрочки, то дай ему какое-то время для возврата долга. Более того, он сказал сподвижнику: верни ему этот долг немедленно. И ради этого тому пришлось даже продать свою одежду, которую он носил. И это является критерием установления справедливости. И такие уровни справедливости мы должны устанавливать в наших отношениях на всех уровнях. И когда мы будем это делать, то тогда мы будем причислены к истинным последователям искреннего слуги святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, Хазрата Обетованного Мессии мир ему, и станем продолжателями миссии Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Он был воздвигнут ради распространения учения ислама и для того, чтобы показать миру красоты ислама. Для того, чтобы как можно больше людей собралось под знаменем святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И это дело может быть совершено только тогда, когда, с одной стороны, мы будем наставлять мир с истиной, и в то же время мы будем устанавливать справедливость, следуя этому учению. В аяте из суры Аль-Араф, который я прочитал, Всевышний Аллах изрекает: «Из тех, кого мы создали, есть община людей, которые наставляют истиной и ею творят справедливость». Наставляющими всегда были те, кто всегда говорили истину и устанавливали справедливость. И в наше время тоже успешными будут только те люди, которые будут наставлять истиной и будут устанавливать справедливость. Потому что если человек сам не придерживается справедливости, то как он может проявлять справедливость по отношению к другим? Так что если мы хотим выполнять свой обет верности Хазрату Обетованному Мессии мир ему и участвовать в завершении его миссии, и хотим донести весть ислама до всего мира, и хотим проповедовать должным образом, то тогда, согласно этому же правилу, мы должны принимать все высокие нравственные качества, которые и являются исламским учением. И это то, о чем рассказал святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и что приказал нам делать Хазрат Обетованный Мессия мир ему. Если наши свидетельства не соответствуют истине и справедливости, если наши семейные дела и наши связи в обществе не находятся в согласии со словами святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и если наши сердца не чисты от злобы и вражды по отношению к врагам, то тогда наше проповедование не будет давать истинного наставления. Потому что, посмотрев на наше состояние и наш уровень справедливости, наши противники скажут: в первую очередь вы сами должны установить справедливость в своем обществе, а потом говорите нам это делать. Так что на каждого мусульманина Ахмади возложена очень большая ответственность. И каждый мусульманин Ахмади должен открыть пути проповедования посредством своих практических дел. И благодаря нашим практическим делам будут открываться такие пути проповедования, что у людей, которые будут знакомиться с исламом, глядя на наши практические дела, не будет иного выхода, кроме того, чтобы признать красоту ислама. Дай Аллах, чтобы мы прожили свою жизнь, следуя Его повелениям, и чтобы мы выполняли обязанности своего обета верности, и мы выполняли их должным образом. И чтобы мы стали примером наставления и установления справедливости по отношению к другим.
После пятничной молитвы я проведу заупокойную молитву уважаемого Хасана Мухаммада хана Арифа, который был сыном уважаемого Фазл Мухаммад хана из Шимлы. Покойный был бывшим вакилю Табшир и редактором журнала Ахмадия газет Канада. И он умер 3 ноября в возрасте 97 лет. Инна лилляхи ва инна иляхи роджун. По милости Всевышнего Аллаха он был муси. Уважаемый Хасан Мухаммад хан Ариф родился 26 января 1920 года в Джаландере. Его отец имел честь принести обет верности на руке второго халифа обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, в 1915 году. Его отец прослужил на госслужбе 35 лет, и он вышел на пенсию, оставив пост вице-советника по финансам. Он очень любил проповедовать. И благодаря его проповедованию 2 англичанина, и кроме них еще десятки людей, получили возможность принять Ахмадият. До того, как Хазрат второй халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, сказал ему закончить бакалавриат, он долгое время прослужил на госслужбе. И затем он переехал в Рабву и получил докторскую степень. В 1943 году, когда Хазрат обетованный реформатор приехал в Дели, Хасан Мухаммад хан Ариф принял решение посвятить свою жизнь служению религии. В то время он был госслужащим, работая в одном из офисов в Индии. Когда он сообщил о своем желании своему отцу, он очень обрадовался и в то же время сказал: «Если ты действительно хочешь посвятить свою жизнь служению религии, то знай, что это является ложем с шипами. Ты не получишь в этом служении жизнь принца, и тебе надо будет прожить свою жизнь так, как живут простые люди. И ты будешь получать гораздо меньший доход, чем ты получаешь сейчас, и тебе надо будет жить на это». Он ответил: «Я все равно хочу посвятить свою жизнь служению религии». И вместе со своим отцом они пришли к Хазрату обетованному реформатору. Хазрат обетованный реформатор сказал: «Сначала ты должен окончить бакалавриат и затем прийти для служения, после посвящения своей жизни служению религии». И таким образом, в 1945 году он закончил бакалавриат и сообщил об этом Хазрату обетованному реформатору, который написал ему: «Приезжай и сообщи о своем прибытии». И согласно этому приказу он оставил госслужбу и приехал в центр общины. И он был назначен заместителем главы отдела бизнеса. И затем, во время раздела страны на Индию и Пакистан, он обратился с просьбой остаться в Кадьяне в качестве дервиша, и Хазрат обетованный реформатор дал согласие на это. Затем, по истечении какого-то времени, его призвали в Пакистан, и его назначили на ту же должность. Затем он был главой офиса Furqan Force. Затем, в 1953 году, когда в Пенджабе были массовые беспорядки, полиция нагрянула в офис Тахрик-и-Джадид, и его арестовали вместе с другими, потому что к нему приходили отчеты миссионеров из других стран. Но затем, когда военные пришли к власти, он был освобожден. Таким образом, он тоже имел честь быть заключенным на пути Аллаха. И он также служил в качестве главы офиса Комити Адаби. Затем он еще раз был назначен на работу в офисе Вакалата Табшир, и он работал в качестве главы Табшира. Он имел честь служить в этой должности 30 лет, и в то же время он временно служил также и в других офисах. Валилют Диван, Вакилют Талим, Вакилют Зират, Валилюль Мал, Вакилюль Аманат. В 1981 году он вышел на пенсию и переехал в Канаду, и там он начал служить в качестве главного редактора журнала Ахмадия газет Канада. И он прослужил на этой должности 26 лет до 2006 года. И он был одним из первых муси, номер его завещания был 5745. И он был одним из первых пожертвователей фонда Тахрик-и-Джадид под номером 151.
1978 году он написал книгу на языке урду под названием «Священная плащаница». И поскольку он хорошо владел английским языком, он начал ее писать на английском языке, но Хазрат, третий халиф обетованного Мессии, да будет милостив к нему Аллах, сказал ему: напиши эту книгу на языке урду, потому что это будет первая книга на урду на тему «Плащаница Мессии из Назарета». Кроме этого, он написал несколько книг для детей, такие как, например, «Предсказания Хазрата обетованного Мессии мир ему» и «Хазрат Билал». Он женился в 1944 году на уважаемой Саиде Ахтар Файзи, дочери Фазлу Рахмана Файзи. У них родилось 4 сына и 2 дочери, которые живут в Америке и Канаде. Жена его старшего сына, Фарида Ахмада Арифа, написала: «Я видела, что он регулярно совершал молитву тахаджуд. И он совершал молитвы с большим смирением и рыданиями. Он сильно любил Ахмадийский халифат и проявлял полное подчинение и покорность Ахмадийскому халифату». И затем она написала: «После его смерти мы узнали, что он постоянно оказывал финансовую помощь вдовам и сиротам в Пакистане». Глава общины Канады написал: «В том районе, где он жил, поселилось много сикхов, и он очень дружил с ними. И по причине этой дружбы сикхи захотели, чтобы он был президентом Ассоциации сикхской культуры. Он отказывался, но они настойчиво просили его, и в конце концов он согласился. Он не умел водить машину, но несмотря на это, он приезжал в мечеть для совершения пятничного намаза на 2-3 автобусах с пересадками». Один из вице-амиров общины Канады написал: «После того, как он приехал в Канаду, уровень журнала Ахмадия газет Канады стал гораздо выше, и этим можно гордиться. Он был совершенно убежден в институте халифата. И он имел отношение любви и преданности ко всем халифам, и я тоже знал его с детства. Но после того, как я стал халифом, я увидел в нем такое изменение, которое удивило меня. Вначале, когда еще не было компьютера, он писал часть журнала на урду своей рукой, а английскую часть набирал на печатной машинке. И он переводил хутбы халифа времени на английский язык, и он снова и снова читал их, и он не печатал их в журнале до тех пор, пока он не был удовлетворен на все 100%. Он имел очень хорошую память и глубоко знал исламскую историю. И он постоянно читал какую-нибудь книгу или журнал. Он с большим интересом читал газеты и часто рассказывал о событиях из жизни сподвижников Хазрата обетованного Мессии мир ему, которые укрепляли веру. В то время, когда он был редактором, не было такого, чтобы в каком-либо номере не было какой-то части книги Хазрата первого халифа обетованного Мессии, Меркатуль Якин, высочайшая степень убежденности, на языках урду и английском. Да простит его Всевышний Аллах и окажет ему свое милосердие и возвысит его степенями в раю. И даст возможность и способность его детям и потомкам сохранить прочную связь с Ахмадийским халифатом. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر